Ռուսաստանը կրկին հզոր ապտակ է հասցրել Թուրքիայի տնտեսությանը, իրավիճակը լարված է, ահա թե ինչ է կատարվել։ Ռեն հեռուստաընկերության վավերագրական և հրապարակախոսական նախագծերի գլխավոր տնօրենի տեղակալ Իգոր Պրոպոպենկոն Facebook-յան իր էջում գրել է ՌԴ-ից դեպի Թուրքիա թռիչքների չեղարկումը կորոնավիրուսը չէ, հաղորդում է Ինֆոտեկա 24-ը։ Մենք կրկին չենք մեկնելու Թուրքիա և սա արդեն ազգային նշանակության խնդիր է։ Ամեն բան շատ լուրջ է, թող հայտնի լինի բոլորիս, որ 500,000-ից ավել ռուսների չվերթները չեղյալ հայտարարվեցին դեպի Թուրքիա։ Իսկ դա նշանակում է 32 միլիարդ ռուբլին այլևս չի մտնելու թուրքական հյուրանոցներ, սակայն փողը գլխավորը չէ, գլխավորը տրամադրությունն է։ Թուրքան ճիշտ է արդարացնում այն փաստը, որ թռիչքների չեղարկման պատճառը կորոնավիրուսն է, սակայն ոչ պատճառը ղրիմն է։ Էրդողանը հերթական անգամ բառաչեց Զելենսկուն, որ ղրիմը պետք է վերադարձվի Ուկրաինային, իսկ հաջորդ առավոտյան ՌԴ իշխանությունները որոշեցին, որ Թուրքիայում վիրուսը շատացել է և մենք այլևս ոչ մի տեղ չենք գնում։ Եվ ինչն է հետաքրքիր, սա առաջին անգամը չէ, որ չենք գնում, ամեն անգամ, երբ արձակուրդը կգա, ինչ-որ բան կգտնվի։ Թուրքերը կխփեն ռուսական ինքնաթիռը, իսկ օդաչուին օդում կոչնչացնեն։ Սիրիայում թուրքերի հետ ինչ-որ հաշիվներ կմաքրեն, թուրքերը կմիջամտեն ԼՂ-ի պատերազմում, բայց չէ, որ թուրքերն ըստ էության ոչ մի բան չեն թաքցնում իրենց ծրագրերում։ Ոչ Ուկրաինայում, ոչ Ղրիմում, ոչ Կովկասում ՌԴ-ն Թուրքիայի համար տարածք է, որը քոնն էր, կդառնա մեր սկզբունքով է։ Իսկ մենք բոլորս գնում և գնում ենք Թուրքիա, ասես մեր ուղեղը խարխլված է, եզրափակել է Իգոր Պրոկոպենկոն։ Մոսկվան Հայաստանին պատրաստում է նոր փուլի։ Ադրբեջանը հակասություններ ունի Ռուսաստանի հետ։ Հայաստանի դեմ Ադրբեջանի ճնշման փորձերը ուղղված են նաև Մոսկվայի դեմ։ Ադրբեջանը իր քայլերով փորձում է վարկաբեկել Ռուսաստանի միջնորդական ջանքերը։ Ռուսաստանը նոր փուլում ուժեղացնում է Հայաստանը։ Ադրբեջանը կարող է պատերազմ սկսել Արցախի կարգավիճակի հարցը փակելու համար։ Հայկական պաշտոնական և մեդիա վերլուծական շրջանակներին հետևելիս տպավորություն է, որ աշխարհը պտտվում է Բաքվի շուրջ, Բաքուն էլ պտտում է աշխարհը և մասնավորապես Ռուսաստանին։ Մի ժամանակ էլ կարծես, թե Նիկոլ Փաշինյանի շուրջ էր ամեն ինչ պտտվում, նա է հրահրել պատերազմը իրար խառնել աշխարհը։ Հիմա չի հասկացվում, Ռուսաստանը այդքան էլ չկա, և եռակողմ հայտարարությունը, Արցախի հարցի փակումը, կարգավիճակի ոչնչացումը Մոսկվան ընդունել է Բաքվի ճնշման տակ, թե խաղաղ դարաշրջանի համար նոր հիմնավորումներ են պետք։ Առավել ևս, որ Պուտինը հայտարարել է պատմությունը զրոյացնելու և նոյեմբերի 9-ից սկսելու մասին, այսինքն ճանաչելու պատերազմի արդյունքները ու հետ պատերազմյա կարգավորումը, ինչպես արեցին 1921 թվականի մարտի 16-ին։ Ադրբեջանի լեգալիզացիան որպես պետություն, Հայաստանի ներկայիս ճգնաժամի ու պատերազմի անհաջող ընթացքի վերաբերյալ կեղծ կողմնորոշիչներով մեկնությունները և հայկական պահանջների բացառումը նոյեմբերի 9-ից նոր փուլի կամ խաղաղ դարաշրջանի մեկնարկի անհրաժեշտ պայմաններն են, որին Մոսկվան պատրաստում է Հայաստանին։ Последние 32 года стоят на границе и погибают не представители армянских организаций России, да? Давайте я вам напомню, что во время 44-дневной войны ни один человек из армянских организаций России не пошел воевать. То есть я не знаю ни одного человека, кто из Союза армян России бросил свои дела и пошел воевать. Или ОАР, да, есть такая организация, Объединенные армян России, Рубен Григорян, шеф этой организации. Ни один человек из ОАР не задумался, что он может защитить свои церкви и земли. Зато представитель этой организации, Сюни, или как там его величать, сидит целый день сплетнями занимается. Ты и во время войны не воевал, прошло 10 месяцев, ты свой зад не притащил ни в один госпиталь, не помог никому куском хлеба. Однако представители армянских организаций России сидят, занимаются сплетнями. Кстати говоря, этими сплетнями они позорят имя только своих организаций, да, потому что нормальные люди со стороны никогда не будут давать высокую оценку людям в организациях, которые вместо того, чтобы чем-то помочь Армении, занимаются сплетнями. Итак, наши подписчики четко написали, что армяне России и армяне любой другой страны, где живет диаспора, не имеют никаких прав требовать от Армении ругаться с Турцией, воевать с Турцией, да? То есть, если ты, еще раз напомню, если ты брезгуешь жить на своей родине, если тебе Краснодар
нравится больше, чем Кутайская область, если ты считаешь, что Ростов более крутой город, чем Вайоздор, если ты брезгуешь жить в Сюнике, при этом ты живешь в Сургуте, где снега полно, какое ты имеешь право требовать от жителей Армении погибать во время боевых действий с Турцией? Какое у тебя есть право своего сына ты хранишь как зеницу ока и требуешь, чтобы жители Капана, жители Мегри и Сисяна погибали только для того, чтобы ты тосты поднимал на своих свадьбах и говорил, что мы Турцию обязательно победим? Какое ты имеешь право? А что твой сын, твой брат, твой дядя в Краснодаре, в Ростове или в Москве? Чем лучше эти мужики, парни, которые живут в Армении? Дуинчовец, это ванерец ляв. Поэтому армяне диаспоры, которые пишут «Турка мертышнамина», армянин или армянка, которые пишут у себя, что «Турок наш враг», если турок твой враг, ты тогда собери своего мужа и жену и переезжай в Армению. А турок смеется и издевается над армянами, которые брезгуют жить в Армении, говорят, турок наш враг. Зачем ты говоришь, турок наш враг? Если бы турок был бы твоим врагом, ты бы не брезговал жить на своей родине. Если бы у тебя была бы хотя бы капля любви к своей родине или к Армении, ты не сидел бы по 20-30 лет в Сургуте, в Тюмени, да? А что, вы все там с голоду умираете? Вы очень спокойно можете жить в Армении. Один год работать, один год жить. Или полгода работать, полгода жить. Я разве не прав? Так почему вы выдумываете и врете, что вы любите Армению? Почему вы советуете армянам воевать с Турцией? Жители Армении и правительство Армении без ваших советов обойдется. И будет знать, как ему жить и как ему поступать. Я еще раз повторюсь, это касается всех. И в первую очередь я обращаюсь к жителям Армении, ко всем, кто меня смотрит. Болор драков керинс Хаястанум наюмен. Дукмет хартствовек, хаэря воронг зызвумен апрен Хаястанум. Дранк, вонц карога, сртанц хосан туркери масин, кам туркяи масин. Хаэря воронг зызвумен апрен Ереванум, Тавушум. Дранк, дзер иманалёв узумен Карса, кам эль чи гидем Вана хэтбере. Дук хаватумек эт сытерин. Вы действительно верите армянам Москвы, что они хотят вернуть Ван, при том, что армяне Москвы брезгуют приезжать в Армению? 90% не хотят даже 5 дней приехать в Армению и провести. Зато с удовольствием веселятся в Анталии. Это все знают. И я сегодняшний эфир делаю для жителей Армении, чтобы вы открыли глаза и заткнули рот армянам диаспоры, которые не хотят жить в Армении, которые брезгуют жить в Армении и подталкивают нас всех вечно умирать. Сегодня у нас ситуация получается такая, что 32 года армяне в селах Армении погибают ради того, чтобы армяне диаспоры тосты поднимали. Это что? Это просто позорище. Потому что ни одна армянская община России, ни один руководитель армянской организации не призывает к репатриации. Это что такое? Союз армян России, разве не вы не можете организовать репатриацию, возвращение армян на родину, если вы действительно душу даете за Армению? Или другие организации? Почему вы не возвращаете людей в Армению? Если вы говорите, что Армения должна быть сильная, почему вы не возвращаете людей в Армению? Почему вы не проводите громадную работу по всей России, чтобы каждый год возвращать 20 тысяч армян в Россию? Если вы действительно мегапатриоты, а не вруны все. Но в действительности армянская диаспора России в лице глав армянских организаций, в лице партий, да, для них очень важно, чтобы Армения вечно была в крови, чтобы на этом зарабатывать деньги и класть в карман. То есть для армянских общин, да, для армянских организаций очень важно, чтобы Армения воевала вечно в Арцахе, в Армении, говорила о Турции, да, чтобы на этом фоне собирать бабки. Больше ничего армянскую диаспору в России в большинстве своем не интересует. Спасибо, спасибо большое. Спасибо всем, кто делится моим эфиром. Это очень-очень важно, потому что моя русская страница закрыта. И это важно, чтобы услышали жители Армении. И сегодня, когда эксперты, любые журналисты России, да кто вы такие, чтобы Пашиняну советовать, как общаться с Турцией или как не общаться с Турцией? Вы сначала
обращайся, любой журналист армянин в России, ты сначала пиши о том, что в России у нас рэкет, что у нас все армянские бизнесмены под контролем воров в законе и криминальных авторитетов. С каких пор армянские журналисты России начали читать нотации Пашиняну? У Пашиняна не под контролем воров в законе армяне. Здесь армяне могут спокойно заниматься бизнесом, и у них никто не берет никаких налогов. А вот в России большинство армянских бизнесменов находится под рэкетом. Поэтому главам армянских организаций, представителям армянских организаций, армянским журналистам России, просто у них нет даже морального права давать какие-то советы Армении. Потому что Армения уже давным-давно, 3,5 года, идет по правильному пути. Еще этого нам не хватало, чтобы люди, которые друг друга убивают, а мы с вами знаем, что 99% армян в диаспоре убивают сами армяне, чтобы эти люди давали советы Армении. Теперь, что касается Турции. Значит, в Турции живет 80 миллионов человек. Армяне России, которые брезгуют жить в Армении и которые призывают Армению воевать и вести боевые действия с Турцией, возвращать Западную Армению. Скажите, пожалуйста, а кто будет жить в Западной Армении, да? Если вы сами не хотите даже в Армении жить, в самой Западной Армении кто будет жить? Я это спрашиваю у журналистов армян из России. Вот вы говорите, что Турция наш враг, и с Турцией надо вести активные боевые действия. А если вы, 2,5 миллиона армян в России, брезгуете жить в Армении, а кто будет жить в Западной Армении? То, что вы каждый день подливаете масло в огонь. Вы живете в особняках, вы шикарно устроились в России, у вас там нет ни бед, ни проблем, никаких забот. Вы постоянно призываете армян Армении воевать и убивать себя ради Турции. Кто будет жить в Карсе? Готовы ли армяне, например, в Владимирской области, мы знаем с вами, что 75 тысяч карабахцев категорически против жить в Карабахе, они живут в Кольчугино, они живут в Ростовской области. Например, арцахцы, которые живут во Владимирской области, вы у них спрашивали, они поедут жить в озеро Ван? Может быть, они не поедут в озеро Ван жить? Вы вот говорите, нужно вернуть Ван. Арцахцы, которые сбежали из Арцаха во Владимирскую область, они дали обещание, что они все массово переедут в Западную Армению? Или мы просто так болтовней занимаемся? Или мы просто, так как в Армении люди не такие, скажем так, да, прожженные в информационном плане, мы подливаем масло в огонь. Но дело в том, что арцахцы, которые брезгуют жить в самом Арцахе, и которые живут в России, и вот так живут, с ног до головы упакованы, эти арцахцы не будут ехать жить вам. Конкрет, ein Arzachner, wohnung zuzumen Arzachum apren, wapromen Ростов, Ставрополь, Դրանք ձերի մանալով գնալու են ապրեն Կարսում, թե Վանում, պետք է մենք հասկանանք, թե մենք ուզում ենք Վայոց ձորում ինչքան տղակասախ կոտորենք, տենց ենք մենք ուզում, մենք ուզում ենք Սիսիանում էլ տղամարդ չմնա, չէ, Սիսիանում 88 զոհված տղա ունենք, Սիսիանի քաղաքապետն էլ 3 են, 7 հոգի էլ նորից բռնել, մենք ոնց ենք անելու, ես ուզում եմ պրոստը հասկանամ, դուք այն մարդիկ, որոնք Ռուսաստանից լրագրողները կամ հազարակ մարդիկ ասում են, թուրքը մեր թշնամինա պետք է կոտորենք սաղը հետ վերցնենք, ուզում եմ հասկանամ, ով ա գնալու կռվի, 44 օրվա ընթացքում դուք ոչ մեկ չի ուզեց գա կռվի, բացի մի քանի մարզի, սպորտսմենը եղելի, ջավախքսի եղելի, վսյո, во время 44-дневной войны, когда нужно было защищать Арцах, вы категорически отказались защищать Арцах. Приехали только спортсмены, несколько человек, и армяне Джавахка. Кто будет защищать? Вы Арцах не хотите защищать, вы требуете войны с Турцией? Я не могу понять, просто я хочу логику понять. Если вы требуете боевых действий с Турцией, то вы даже Арцах не защищали. Когда была в Арцахе война, 90% армян радовались этому и были заняты грабежами.